Начинаем? Подальше отойди, Дим. Что ты так жмешься к нему? Пишем. Тут надо на акцентах, короче. Вот видел, чувак сзади прошел? Давай с того чувака. Он с пушкой шел, с автоматом. Вот с него сейчас вместе сделаем мы. У меня, конечно, ничего не ратуется. У меня все слишком отдельно как-то получается. Учись не на пробел нажимать, а на звездочку. Да. И сразу 4-6. А то куда ты улетаешь Так, сразу. да, лучше Да. ориентируешься. Видишь? Ты не стучи, а больше ратула. А то сильные стуки, они слишком это. Давай тормознем тут.